Здравствуйте, гости и подписчики нашего канала. Сегодня мы поговорим о кашле у животных. Если у вас возникли какие-то вопросы, оставляйте их в комментариях, мы на них обязательно ответим. Причины кашля могут быть самыми различными. Они зависят от породы, от возраста, кормления, условий содержания животного. Некоторые из них очень незначительные, а некоторые опасны для жизни животного. Разберем более подробно причины, которые могут вызывать у питомцев кашель. Первое – это порода и возраст. Они играют большую роль в определении причины того или иного симптома. Представители карликовых пород, например, чихуахуа, йоркширский терьер, той-терьер, они имеют природную предрасположенность к коллапсу трахеи, тонзиллитам, которые иногда могут встречаться и у кошек. Первые симптомы такого кашля, они появляются чаще всего в 4-5 месяцев и имеют эпизодический характер. Чаще всего с взрослением питомца ближе к году симптомы кашля они постепенно проходят. Собаки и кошки брахиоцефалы с укороченными челюстями, которые часто храпят, нередко имеют кашель, связанный с удлинением мягким небом в глубине ротовой полости. Например, пекинесы, мопсы, бульдоги, шицу, некоторые кошки персидского типа, они попадают в эту категорию проблем. У пожилых животных, часто у собак, причиной кашля могут быть пролапс трахеи. Это сужение просвета трахеи по причине возрастного размягчения трахейного клеща. Одной из эффективных мер предупреждения такого кашля при коллапсе или пролапсе трахеи является использование шлейки вместо ошейника. Маленькие породы собак, особенно карликовые пудель, йоркширские терьеры, померанские шпицы, очень подвержены воспалению десен и поражению зубов, воспалению слизистой оболочки рта, и которое зачастую приводит к воспалению зева, что также вызывает кашель. Это происходит частично в силу генетической предрасположенности, но часто также это происходит из-за нарушений в кормлении. Питомниковый кашель у собак или инфекционный трахеобронхит вызывается группой возбудителей аденовирусной инфекции, парагриппа, коронавирусной инфекции. В основном возбудителем выступает бордетелла бронхосептика, но очень часто кашель могут вызывать сразу несколько возбудителей. Передается это заболевание только при контакте с больным животным. У собак наблюдается сухой кашель, чихание, которые начинаются спустя 2-7 дней после заражения. Некоторые собаки с этой проблемой кашляют только тогда, когда они чем-то взволнованы. Это заболевание, оно является очень заразным и передается от собаки к собаке в питомниках. Очень часто это происходит на выставках, на прогулках или других мероприятиях. Часто обнаруживается в приютах или других местах с большим скоплением животных. У больных животных наблюдается чихание, выделение из глаз. В некоторых случаях ринотрахеит может вызывать кашель. Кашель у кошки часто возникает не из-за вируса герпеса, а в силу вторичных бактериальных осложнений, которые сопровождают вирус. Он вызывается миграцией паразитов. Прежде всего, это проблема молодых собак, котят и щенят, пребывающих в антисанитарных условиях. Личинки через желудок или кишечник попадают в кровоток, а когда они достигают легких, то с мокротой они повторно заглатываются и затем уже вырастает в половозрелую особь в кишечнике. Эта миграция и вызывает у животных приступ кашля.
может быть вызван многими факторами: дымом, пыльцой растений, коврами с ворсом, пылью и другие факторы. Важно найти аллерген и исключить попадание его в организм животного. Для того, чтобы понять, находится аллерген в квартире или нет, требуется вывести животное за город. Нередко симптомы кашля сразу исчезают. Вследствие аллергии может возникать астма, причиной которой есть повышение чувствительности тканей бронхов к различным аллергенам. Кашель при хронической сердечной недостаточности, он вызван увеличением в объеме левого предсердия, и вследствие этого смещается трахея и сдавливается левый главный бронх, что и становится причиной механического раздражения кашлевых рецепторов. Это так называемые сердечные черви, что передаются собакам и кошкам москитами, комарами. Болезнь распространена среди собак, и гораздо реже она встречается у кошек. В зависимости от количества сердечных червей и продолжительности их обитания в сердце, сердце медленно повреждается, увеличивается в размере, также происходит воспаление, изменения в легких. У собак эти изменения вызывают от сухого до умеренного влажного кашля. Кашель у таких животных он усиливается, когда они ложатся. У кошек эти симптомы они более подобны к астме. К тому времени, когда кашель начинает появляться, это означает, что болезнь уже весьма запущена, изменения в сердце и легких чаще всего необратимы. Диагноз ставится путем анализа крови. Серьезная проблема, которая чаще появляется у старых собак. Опухоли могут быть первичными или вторичными после метастазов из других новообразований в организме. Отмечается кашель, снижение общей активности, одышка. Это самые распространенные причины возникновения кашля у животных, но в любом случае при возникновении у вашего питомца кашля лучше показать его специалисту, который полностью обследует животное, определит как не только причину возникновения кашля, но и назначит эффективное лечение, корректное для вашего любимца. Помните, что в таких случаях лучше профилактировать заболевание, чем его лечить. Берегите своих питомцев. Если у вас возникли какие-то вопросы, оставляйте их в комментариях, мы на них обязательно ответим.